После долгого путешествия в родную Чувашию вернулся чебоксарский велосипедист Никита Васильев. За 2 года он преодолел 35 тысяч километров на велосипеде, проехав Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Киргизию, Китай, Вьетнам, Лаос, Таиланд, Камбоджу, Монголия, Алтай, Сибирь и Урал. Финишной точкой на маршруте чувашского путешественника стал родной город Чебоксары. В Национальной библиотеке Чувашской республики Никиту в сопровождении колонны велосипедистов торжественно встретили земляки. Представьте себе, сколько знаний Никита впитал в себя, побывав во время путешествия во всех этих странах. Неспроста мы находимся в стенах библиотеки. Это кладезь науки, кладезь множества направлений. Культура, искусство, традиции, география. Можно перечислять до бесконечности. И все это вот в этих вот 2 молодых людях. На встрече Никита рассказал, как зародилась идея такого серьезного маршрута. Он повествовал, что это не первое его путешествие. Начинал велосипедист с исследования районов Чувашии, потом была Украина, Белоруссия, Кавказ, а сейчас он объездил и Восточную Азию. Никита рассказал, что народы южных стран самые гостеприимные. Южные страны, Таджикистан, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан. Там даже не зная человека, все равно все видят, что ты едешь на велосипеде, приглашают в гости. О гостеприимстве южных народов можно писать книгу целую. Вот. Далее Никита рассказал о том, какие люди встречались ему на пути, их обычаях и традициях. Не мог велосипедист не отметить и дороги. По его мнению, в России трасса не предусмотрена для путешествий на велосипеде, поэтому за весь путь маршрут по России был самым опасным. У нас в плане просто дорожного полотна очень не приспособлены дороги просто для велодвижения. Нету хотя бы элементарной полосы в полметра на трассе. То есть такого психологический барьер, когда уже более комфортно ездить по трассе, даже его иногда нет. Поэтому есть еще куда стремиться. Из Чебоксар Никита уезжал с килограммом гречки и палаткой, а вернулся с воспоминаниями о знакомстве с добрыми людьми, нелегком пути, закалившим его характер. Но самое главное, в путешествии Никита встретил свою вторую половинку, Анастасию из города Новосибирск, которая продолжила этот путь вместе с ним. Это все очень долго обдумывалось, конечно. Когда Никита был в Камбодже, мы начали уже более плодотворно общаться. И я смотрела просто видео. Были дни, когда я буквально по 10 серий за раз просматривала, и мне захотелось просто посмотреть на все это не через экран монитора, а так, как видит это он. И просто попробовать. Я понимала, что то, что показывается на видео, это очень красиво, это очень интересно, но есть какая-то обратная сторона, есть просто вещи, которые нужно преодолеть, нужно потратить какие-то силы, и немало сил, чтобы все это увидеть. И я подумала, смогла бы я или какой-нибудь другой человек вот так же сесть на велосипед и поехать. Конечно, общение с Никитой дало свои плоды, очень захотелось отправиться в путь. Было не страшно, были сомнения, конечно, потому что подготовки спортивной у меня практически никакой не было. Сейчас я понимаю, что можно сказать нулевая, потому что к путешествию на велосипеде, наверное, можно подготовиться только в дороге. Исследовать мир не только хобби Никиты. Это увлечение привело его к выбору профессии учителя географии. Он считает, что, изведав разные страны лично, он сможет делиться знаниями и с учениками. Мне нужно отправиться в дорогу, познавать самого себя через страны, народы, познавать свой народ также через другие народы и полюбить свой народ именно после общения с другими. Искать какие-то сходства, различия. Но в целом мы все одинаковые. Отличия только в природных условиях, в политическом, может, строе, в менталитете. Но в целом все то же самое. Общечеловеческие ценности у всех народов одинаковые. В характере Никиты мы видим огромную силу воли, бесстрашие и упорство. И, возможно, многие возьмут его образ в пример. И этот путь для кого-то станет стимулом для достижения собственных вершин. Анастасия Соколикова, Степан Гурьянов. Жизнь столицы.